В оправдание жизни и для частного чуда я бумагу мораю, покуда мне худо, покуда в высоком заоблачном крае мои углики стерпят, обо мне забывая. Занятый ей ты ответит больше, чем настольный светильник. Прописью той же, за которую в школе давали мне тронки, выложу иероглифы звездной настройки, влад которой душу пытают свести. Кириллица черная, ночью свети, музыку эту доверь бумаге. Это не знак особой отваги, просто умение переводчика написать диктант со звездного счетчика и расставить в нем свои ударения. Это способность слуха и зрения вновь углубиться и сверить тональность, что различает свет и банальность. Пошлость с великим, лишь полутон меняет всю камню, сиренный закон.